Это глоксиния камелия. Хороший куст, как всегда. Очень крепкая зеленая розетка. Крепкие цветоносы. Прекрасно держит цветы. Вот она какая махровая, розовая. Такой насыщенный розовый цвет. Слегка с оттенком, немножечко с оттенком морковного. Прекрасно выглядит глоксиния. Камелия. Тоже всеми любимая глоксиния. Все ее любят. Всегда ее мало. Ну, что поделать. Ну, ращу сколько получается, столько и буду растить. Вот сейчас засняла эту глоксинию. И сразу начну сажать листики эти, чтобы быстрее-быстрее разводить как можно больше.